Зритель мой, здравствуй! Сегодня о самом главном и интересном, о человеческой жизни мы поговорим с Ильясом Нургалиевым, заместителем руководителя Приморской региональной общественной краеведческой организации «Клио». Здравствуйте, Ильяс. Здравствуйте, Александр. Как у вас все так трудно, заместители, руководители общественной, Приморской, прям вот целый абзац. Потому что раньше мы назывались просто Находкинская общественная молодежная организация «Клио», НОМА «Клио». А вот, сейчас стали региональной. Да, деятельность расширяется, и мы стали работать не только на территории города Находки, но и на территории края, да, муниципальных районов, поэтому по закону мы должны себя были обозначить. Понятно. Нургалиев Ильяс Хайдарович родился 10 января 1960 года. В 1978 году окончил среднюю школу и поступил в Дальневосточный политехнический институт на специальность тепловые электрические станции. После получения диплома уехал на Сахалин, работал мастером в котельном цехе Южно-Сахалинской теплоэлектростанции, играл в команде КВН и занимался спортом. В 1985 году вернулся на родину, работал в Находкинском морском рыбном порту. В 1995 году познакомился со своей будущей женой Мариной, научным сотрудником музея города Находки и руководителем клуба любителей истории Отечества «Клио». Впоследствии клуб перерос в молодежную общественную организацию, а Ильяс Нургалиев, оставив работу директора строительной компании, занял должность заместителя руководителя «Клио». Около 10 лет организует этнические фестивали, археологические лагеря и экологические экспедиции со старшеклассниками. В 2006 году «Клио» совместно с музейно-выставочным центром города Находки реализует проект «Палеодеревня», работающий на раскопках Екатериновского городища. В 2019 году команда проекта получила национальную премию «Культурное наследие». С 2020 года руководитель межмуниципального ресурсного центра «Клио», созданного в целях развития некоммерческого сектора и повышения качества работы некоммерческих организаций Приморского края. Женат, в семье 3 детей. В 2019 году семья Нургалиевых стала лауреатом регионального этапа конкурса «Семья года». Ну, начнем, наверное, с самого главного вопроса. «Клио» как расшифровать? «Клио» – это есть такая богиня истории, а аббревиатура расшифровывается очень просто. Клуб любителей истории Отечества. И создан он был в начале 90-х годов. Этот клуб старшеклассников, и руководила им моя будущая супруга и нынешняя Марина Борисовна, да. Понятно. И Марина Борисовна руководила, а вы как там оказались? Наверное, совершенно случайно, потому что я работал на предприятии в рыбном порту. Кто вы по образованию, Илья? По образованию я инженер-теплоэнергетик. Вот. Я закончил наш тогда Дальневосточный политехнический институт, кафедра теплотехники. Работал на тепловой электростанции. Отрабатывал 3 года. Как положено молодому специалисту. Как положено. Вспоминая эти молодые времена, очень интересно. Я распределился тогда на Сахалин. Тогда было престижно. Там и заработки хорошие, да, Сахалин, Камчатка. Все туда стремились уехать. Вот. И, имея такой хороший балл, я выбрал Сахалин. Ну и прекрасно, и жили бы на Сахалине. И прекрасная рыба, заработки, надбавки, все хорошо. Мне очень нравилось, и природа там отличная, зима как зима. Впервые я увидел снега там по пояс. Да, наверное. там очень хорошая зима, снежная, мягкая. База лыжная, горный воздух, все, очень известная. Да, и друзья там такие, и ребята и местные, у нас такая очень дружная компания была. Но я не выдержал, потому что как молодому специалисту работа на тепловой электростанции – это такой важный объект энергообеспечения там, всего Сахалина. И поэтому там практически не было ни выходных, ни праздников. Постоянное дежурство. И, наверное, меня это все-таки надломило. Вот. И отработав положенный срок, хотя меня, конечно, там оставляли и уговаривали, я все-таки решился. И вы сменили широту и долготу. Да, вернуться в свою родную Находку. А вы каким были в детстве?
Вы знаете, я во дворе был очень активным. Я любил играть в футбол, собирал мальчишек. В каждом дворе у нас была хоккейная коробка, мы сами ее делали, сами заливали ее. В каждом микрорайоне был стадион хороший, футбольное поле. Вот. И, конечно, все мальчишки основное время проводили на улице. Эти разбойники, зорницу мы там играли, я помню. Ну и вообще войнушка, да, вот такие популярные в то время игры мальчишеские. Еще можно вспомнить, что тогда много было инвалидов войны, которые на колясках. Помнили, там, да? Да, я помню, на костылях. И я помню, у нас во дворе жил Наконечный, вот фамилия Наконечный его, прошел всю войну, ну, там вся грудь в орденах была, и он, когда День Победы наступал, он со слезами вспоминал, и он никогда не любил рассказывать про войну, он просто не хотел. Это у него очень больно, слезы это очень больно. Да. Вот это я хорошо помню. Ну и были и другие у нас во дворе участники войны, помню. Была лавочка, куда у нас дед с отцом спускались, доставали махорку, отрывали крутили кусочек самокрутку. да, беседовали, а мы тут рядом бегали, там играли в футбол или что-то такое. А кто ваши родители были, Ильяс? Мои родители простые очень люди. Они из Татарстана, из-под Казани. Там есть такой Мурали деревня Арского района. Я вот буквально 2-3 года назад впервые побывал там на родине. Вся деревня это родственники или по отцовой, или по материной линии. Но они встретились совершенно случайно. Как в любом городе или в любой деревне, селе половину враждовала, да, или район враждовал там с другим. И гоняли. Вот Улица на улицу да, раньше и так всё и это там, было. оказывается, мать рассказывала, что она всегда гоняла отца. То есть их улицу. Она такая очень боевая женщина была. И догнала. Да, отец у меня во время войны очень молодой был, призван в армию, в 43-м году был. И они копали окопы. Потом рассказывают, какие морозы стояли. Вот. А когда окончилась война, и их дивизию, что ли, отправили на войну на Дальний Восток с японцами. Так и здесь остался. Да, и пока они приехали, выгружались, уже война закончилась. То есть их передовые части успели вступить в бои, а они не успели. Ильяс, вы из Сахалина, отработал 3 положенных советских года, возвращаетесь в родную Находку. И дальше что? Вот я к краеведению подхожу, к археологии, вы инженер-теплотехник, вообще совсем другая история. Да, работаю я по специальности, как теплотехник на жестяно-баночной фабрике. Тогда это была совершенно новая фабрика, самая, наверное, большая в Союзе тогда. И я, конечно, пошел на такое новое производство, да, и там у нас энергоучасток был, там я работал, был активным молодым человеком, активно участвовал там в спортивной жизни предприятия. Вот. А потом я перевелся в Рыбный порт, да, где у меня начинал отец, и там, в принципе, наверное, все меня знали, потому что отца знал весь порт, он был награжден орденом Трудового Красного Знамени там в свое время. У него в друзьях были герои соцтруда, орденоносцы, которые приходили к нам в семью. И я перешел туда, потому что мне там пообещали квартиру. И на этом предприятии обучали нас всех, да, руководителей там, младшего, среднего звена, на курсы повышения квалификации. И на одном из таких обучений, там были курсы английского языка, и образовалась такая группа, где была и моя жена. Она сама историк по образованию. И молодой специалист работала в музее города Находки. Приглянулась она, такая, она видная, очень общительная, как и сейчас, очень известный человек в городе. Вот. На нее не обратить внимания было нельзя. У нас общие друзья были, выезды на природу, походы.
вместе с ней, а вот мне как раз и был кружок Клио. То есть ее увлечения стали вашими увлечениями. Да, и я стал с ними ходить в походы, помогать. Там у них был исторический театр, еще прямо ставили они такие исторические спектакли в открытии находки. Ну и вот так как я и приобщился вот, к ее работе, помогал ее, собственно говоря, вот тогда интерес и зародился к истории. Понятно. А чем сегодня занимается ваша организация? Очень много сейчас направлений у нас. Ежегодно, наверное, мы таких по 5-6 проектов реализуем, в том числе и федеральные, там президентские гранты, краевые субсидии, городские. И основная деятельность, это, конечно, краеведческая работа, это и экспедиции, там, исследовательская, поисковая работа. Ну, а также мы, вот сейчас, допустим, у нас проект, это с детьми-инвалидами, мы им рассказываем об окружающем мире, об экологии нашего юга Приморского края, о том, какая природа их окружает, вот, чтобы познать, они рисуют, лепят. Смотрите, вот Ильяс, Приморье, Дальний Восток, вообще край молодой для русской истории. Что тут всего ничего, 1,5 века, чуть больше живут люди русские. Аж кто тут жил до нас? Какая была тут жизнь? Народы разные. Вот у нас есть комплекс археологических реконструкций поля деревни. Это под Находкой, село Боец-Кузнецов. И там рядом расположен средневековый археологический памятник федерального значения Екатериновское городище. Это Джурдженское городище, государство Восточная Ася, которое отделилось от Золотой империи Цзинь, как ее называли, да, и в 1215 году у нас на территории нашего края были образованы поселения. Они разные есть, но по тем временам и по численности населения для, допустим, для европейской части это очень крупные поселения. Вот, допустим, на нашем поселении было порядка 230 жилищ. 27 гектаров занимает это городище Екатериновское. И там из источников средняя семья 5-7 человек джурдженская была. То есть вот более 1000 человек, 1200 где-то человек, наверное, жило вот в этом городе. Крупный очень город был. Вот. И у нас таких городов очень много, да, вот самый столичный город это Краснояровское городище, да, вот, которое под Уссурийском, где Изумрудная долина рядом. Ну, у нас тут была целая цивилизация, можно так сказать. Можно сказать, цивилизация. А что такое археология? Вот для многих это непонятно. Копают и копают себе чего-то там. Надо сказать, что такое слово, да, которое будоражит воображение любого молодого человека, и, наверное, каждый в детстве мечтает найти что-то такое, клад как минимум. Да. И поэтому, когда говорят, приезжайте в археологический лагерь, у детей глаза загораются. Думает, сейчас найдем. Сейчас пойдем. Помню, у нас были моменты, приезжали с металлоискателем своим, даже там вот мальчик с Сахалина, его мама отправила, думая, что вот сейчас он тут золотые горы. Ну и такая фраза есть: археология – это изучение истории с помощью лопаты. Ну вот так, доходчиво. Но это тяжелый труд. Это тяжелый очень труд, да. И мы вот с 98 года, тогда музейно-выставочный центр, моя жена была инициатором раскопок и организации такого сотрудничества с Институтом истории нашим и вот музеем. Когда стали приниматься законы, что бюджетные организации только профильной деятельностью могут заниматься, то потихоньку эта деятельность перешла в Клио. Хотя мы с самого начала были соорганизаторами и соучредителями археологических раскопок вот на этом памятнике. Поэтому, естественно, что мы взяли бразды правления в свои руки. Ну вот раскопки, тяжелый труд, ну что-то же и какой-то магнетизм есть, что-то же тянет людей, которые жизнь на это кладут, тем более дети. Их же это тоже что-то заинтересовывает. Жара, солнце, дождь, грязь, все ваше. Да.
Мы до ковида занимались, потому что потом запретили Роспотребнадзор, палаточные лагеря запретил открывать. Дети ехали к нам из года в год, привозя своих младших братьев, сестер. И знаю, что там рождается такое сообщество тесное. Ребята жили одной семьей. То есть старшие передавали опыт младшим. Младшие тянулись, смотрели, чем занимаются. И, по сути дела, задача взрослых направить, чтобы деятельность, активность ребят, она не только археология, но и творчество, чтобы им там было интересно в нашем лагере, чтобы они раскрывались, как-то самореализовывались здесь. Мамы там одиночки привозили ребят, своих детей, мальчиков, чтобы они научились там работать топором, молотком, потому что мы не только там раскопками занимались, мы еще и ремонтировали реконструкции наши, да, что-то восстанавливали, делали. Ребята таскали воду, девочкам помогали там горячую воду таскать в душевые. То есть это такое партнерство, дружба. Объединяет. Да, и я хочу сказать, что второй год уже те, кто были у нас в лагере в Полидеревне, разных там с первых лет, они приезжали в августе, вот в том году собирались там на 3 дня, и в этом году. То есть это такое сообщество, и Полидеревня это такой центр, который их объединил. Сколько детей в поле зрения вашей организации примерно? Ну, человек под 50-60. Вот. Какой возраст? Средняя школа? Подростки. Подростки. Подростки, да. А вы чему-то у детей учитесь? Ну, конечно. А чему у них можно научиться? Ну, коммуникации через средства, цифровые средства связи, да, 5 очков вперед. Продвинутое поколение, согласен. Да. Мне очень нравится, когда они творят, когда им даешь самим что-то придумать, творческое там представление, программу или посвящение в археологии. И вот с каким энтузиазмом взрослые мы бы так не придумали. Вот. И я думаю, что если детям не мешать, а только направлять их деятельность, да, в правильное русло, то они сделают все лучше взрослых. Для вас какое самое любимое место в Приморском крае? Вы тут живете большую часть жизни. Ой, ну, любимое место – это Находка и окрестности, которые окружают. Но среди этого любимого есть еще что-то любимое? нас, да, это побережье восточное, начиная вот от Шипалова и к Трехозерью, наверное, Краковка, вот, Юзгово, вот эти бухты великолепные, с чистейшей водой. С женой, когда были только дружили, знакомы, я помню время такое, что мы не только в походы с детьми ходили, а и сами ездили в походы. Когда приезжали мы на Трехозерье с ночевкой, с палаткой, и там не было ни одного человека летом. Вот. Были такие времена, да. Вот. Поэтому, конечно, мы застали все и Окуневые бухты, и Тазгову или Спокойные, да, вот эти бухты. Мы застали времена, где в любую бухту там не было ничего. Прийти и насладиться красотой. Вот. Но, наверное, больше всего мое воображение поразило, когда мы были на рыбалке на Максимовке, это Тернейский район. Мы там ходили на водопад Черный Шаман. Меня поразил не сам водопад, а вот этот каньон, по которому туда спускаться. И у меня до сих пор, это было давно, но я мечтаю свозить туда еще хочется свою вернуться. семью. Я не то, что сам, я хочу свозить вот, и дочь, сыновей своих, как-то летом выбраться. Ильяс, есть в вашей жизни книга или книги, которые вас поразили и какой-то особый след оставили в вашей душе? Так как я уже вот рассказывал, что у нас во дворе были участники войны, да, вот и я сейчас принято говорить про патриотизм, да. Меня, конечно, тема войны тогда вот и с молодости очень волновала, Великой Отечественной войны. И я помню
отец был на курорте в Дагестане и привез оттуда книгу «Тайна Марухского ледника». Ну, это, по сути, такое повествование было, как защищали наши солдаты-ледники, как этих героев, ну, в том числе и немцев, да, которые там в горах, в этих ледниках били, проваливались в расщелины в эти, и спустя много-много там десятилетий находили тела участников. И меня, конечно, это вот тогда эта книга поразила, но в последние годы я, наверное, немного читаю. Вы начитались, вы были много да. читающие. Я в свое время до юношества я столько прочитал, проглатывал книги, мне настолько это нравилось читать, что испортил зрение тогда. Вот. И мне просто врачи запретили читать в один момент. Я в последние, наверное, годы, история войны меня интересует, но не те книги, которые, наверное, вот принято читать, да, вот, а те книги, которые написали сами участники войны. И все события с красивой стороны, не с красивой, но они реально описывают, что творилось. Свидетели, что там творилось. Я считаю, что война — это в любом виде плохо. Это ужасно. Если это случилось, то это не доработали наши дипломаты. Согласен с вами. И на необитаемый остров 3 вещи бы точно взяли. Какие? Представьте. Удочку, жену и лодку. Вот так. А если бы вы поймали золотую рыбку, 3 желания, что бы вы у нее попросили? Чтобы мир, наступил мир, чтобы мы дружили со всеми, все дружили с нами, и чтобы люди в нашей стране были счастливы, все, чтобы люди друг к другу относились благожелательно, хотели помочь, улыбались друг другу. Вот нам, мне кажется, вот этого сейчас очень не хватает. Доброты не хватает. Доброты не хватает, да. Согласен. Матриархат или патриархат? Матриархат. А чего от жизни еще хочется именно вам, Ильесу Нургалиеву? Вы сейчас сказали про мирное небо, про доброту людей. Это все правильно, но в общем. А вот вам чего-то хочется? Ну, конечно. Ну, хочется, чтобы дети состоялись, чтобы у них были хорошие семьи, крепкие, чтобы были внуки, ну, как у всех. Это говорит папа, это говорит там будущий дедушка, а вот Да. вам лично, может, я не знаю. Там. Да я не знаю, я бы, наверное, в своей жизни ничего не поменял. Вот как случилось, очень много было хорошего, и сейчас есть, и просто жена — это моя опора, или я ее опора, да, вот, она состоялась тоже, наверное, не без моей помощи, как личность. Чтобы друзья, которые есть, они оставались друзьями, и ничто нас, никакие там взгляды не рассорили, чтобы родственники, с которыми мы очень дружны, любим друг друга, чтобы вот этот мир, идиллия родственных связей, она тоже не обрывалась. Вот, мне кажется, что система ценностей общечеловеческих, она бы оставалась с нами всегда. И не менялась. И не менялась, да. Согласен с вами. Спасибо, Ильяс. Это был Ильяс Нургалиев. Мы говорили о самом главном и интересном, о человеческой жизни. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.